нас. Так вы еще видите, вы еще живы? Как я могу пробить вас? Мы еще что? Мы еще живы. Но да. да. если мы, бы я вас мы пробил, пытали. вы бы были мертвыми. Как я пробил? Вы бы нас пробили. Но ну, так вы же сами сказали, если вы, бы вы, вы сказали, я что вас не пробил? Я говорю, да нет, вы живы. А вот мы живы. Так и да, мы ну, еще живы. Ну, а как ваша справа? Да вот и как, как на войне. Вы знаете, мобилизация. Вот нас, пенсионеров, заставляют сильно работать, Знаете, вот на площади, в полях, в Вас сильно напрягает? Да не, сильно, сильно, да. Ну, ну что ж. Ну, що ж сподіваюсь, з таким правителем, так і будуть напрягати? Та ні, правителі добрі, Ну, я щось згадав, як мій дід казав, каже, от о, о, ті нацисти, які напали на СССР, треба було захищати повним ходом. Так, же, ми захищаємося повним ходом. Робимо. Ми, ми, ми зараз... а це правда. А, а цей Путін сказав, значить, дивись, сказав. Треба робити денацифікацію. І ми те, якби на сьогоднішній день робимо денацифікацію російської от, от, росіян робимо. Ну тоже то ага, ага. кого ви там дінацифіцируєте? А як ти все? А як ти все таки думаєш, скільки чоловік денацифікували ваших громадян в Україні? От, Я думаю, з вашої сторони сі. дуже много. Не, ну ти ну наша сторона, ти розумієш нам діватися, нікуди, того, що ми захищаємо. Я думаю, якщо б як на вашу територію б напали. А кого? А ну, повітря. Ну, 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 ну підожди. Ну, підожди, ну я ж підожди. Ти ж розумієш, якщо б і на вашу Російську Федерацію напали китайці. Ну, китайці, я маю на увазі, ну то, то да, ви, мабуть, без... не може. Бути. Це мечти. Без це китайці не на Божі. На, Добре, тоді. Китайці знають. А я ж розумію. Можете мені пояснити. Можеш мені пояснити. Чого а давайте на російській мові. А що ти не, не знаєш української мови?

вот скажи мне такую справу. А что китайцы уже а называют... А вы мне скажите такую справу. Ну я что ж, ну послушай, ну, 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 ну не бабушка. спеши, ну не спеши. А вот и ты... Дедушка и бабушка у вас кто? Украинцы. Дедушка и бабушка у вас украинцы. кто? Украинцы, украинцы да? Так, а, так. а украинцы за что воевали? За что? За що? У вас що, Память отшибла. Ну, Проти нацизму зараз. Ти ти не розслабляйся, давай з Китай. От нацизму. От нацизму воювали? А тепер що? А теперь вы нацисты? А тепер ми знову ви нацисти стали. Ну то таке шоти? Так, русские, люди русский, громадяни, ви Ще які звозду змікали? Ще й які? Ви що зузду? Дебиляка, і починає він тут. Не уміють вони слухати. що там. <свистові> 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 давай, давай, давай підожди. Як ти враховуєш? Я тебе хочу за Китай запитати. Чему Китай? Зачем? Ну, давай меня здесь... не интересует Китай. Меня не интересует Китай. Не интересует, а. А что тебя inter... интересует. А интересует, давай? Меня интересует украинский народ, который против нас пошел. Против вас. Скажи, вот э, ска... ну ты, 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 ж можешь, давай, ты скажи, что украинский народ пишел, украинский народ пішов против вас. Скажи, Украина напала на Российскую Федерацию? Я скажу, що. Я ж тебе спитав, я тебе, спита... Присла... я, я тебе, спит... ви... я тебе спитав спеціальне спеціальна ну, воєнна операція. Шановні, дебеліс їм по повній програмі, він слухати навіть і не хоче. Яке тупе воно? Я ж тебе запитався, не я не ж тебе тупи. запитався, напала чи Україна на територію Російської Федерації? Куда? Украина напала на Российскую коли? Федерацию коли в Курской нап... области. Где? В Курской области. Коякого числа и когда? Какая разница? Напала же. И, она не напала. Вас это должно как-то волновать. Украина напала. Вы сейчас напала, начинаете А Ты мне скажи, каким чином Крым подошел на территорию Российской Федерации? Я вам сейчас скажу. Украина напала на Курскую область. Это, Это Российская Федерация. Это правильно, что, что Путин дал команду сделать, как бы сказать, нейтральную зону, линию. Вы понимаете, да? Что? Аж Путин сам дал команду сделать. Что? Ну вот линию непрекословения, так сказать, барьер между Украиной и Россией. А что, была линия какая-то? <говор> Нет. <говор> но, ну, ну что, ну, дивись, дай, да, ну вот, вот, дивись, Я что мне попробую поднять? Когда наши войска вошли в Суджу, а Суджа это первая столица Украинской Народной Республики. Це перша столиця, би ти знал. народна республіка. Да, це Ну, ж можеш подивитися. Українська Правильно. Енергетика народная народна Правильно, 1900. Да, народна республіка ну-ка, расскажите мне, пожалуйста. историю Ну я ж ну я ж тебе рассказываю. Ну ты ж как ты ти не хочеш слухати, це особисто твої питання. Коли 10... стали українською 19... народною республікою. 1917 рік. І так, перша столиця Українська Чего? народна респ... Ну заби. Ну заби. Ну заби. Що заби? У тебе Куда є? Я тільки можу забити на вас. Забиває? Ну, є. Є у тебе другий телефон або гаджет. Є чи нема? — Що? Ну, что есть, ну уже по-русски тебе скажу, есть ли у тебя другой телефон? Друга телефон? Ну, забей. Другой. Ну посмотри, когда была образована Украинская Народная Республика. Вы что, с ума сошли? Ты забей! Ну что ж а вы что такие вы, тупые? Это... Ну я я вы, бы. Вы, я подождите, а... подождите, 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 я забью. Кто выдаст информацию? Google или кто? И Google может выдать, и Яндекс выдаст! Давай, забей! Ага, окей. У вас, короче, знают Google. Ну, ты ну забей, ну, забей, забей, ну что ну, вот. ты? Ну, Подождите, ну, секунду, так, ну. Так, минуту, секунду. Ну, вот это же будет так, конкретный немножко. разговор, ну. Мы сейчас забьем народную Украинскую. Украинская Народная да? Республика. Украинская да. народная республика, да? Да. Украинская народная республика. Даже Ленин ее признал. Украина, насколько я всегда знал, что не ну, это, это ж, Это ты, это ж лично ты то, что знал. Давай, читай. А, -а, -а, а мои бабушки и дедушка этого ты не, щас, знают, а щас, этого не щас, знали? Сейчас, сейчас. Ну, давай, подожди. Давай, подожди. Давай подожди. Ну давай и вот сейчас, забил. Он, и он и что, молчит и... тут? Что так долго? Господи. Кто это? Это серьезно? Это в молодежь идет? Это в молодежь Украины? Ну подожди, не тарахоти. Дай, дай человека послушать. Давайте. Ну, читай, нашел уже Украинская Народная Республика или нет? Нет, интернет. А я понял, как раз интернет плохой. Да, интересно, интернет плохой пошел, да. Ну ты пристано читаешь. Нет, ну я же здесь, я, я же никуда не ухожу. Ну, я же вижу, ну, интернет плохой, но ты читаешь. Я понял, да. Нет, я открываю только. А, ты открываешь, да. А что ты Украинская Народная Республика, УНР. Да. Украинское государство, приглашенное на части территории бывшей Российской Империи. Российской империи. Российской вот читай, империи, читай. читай. Российской империи. Ну читай, читай. 20 ноября 1917 года после свержения временного правительства России. Так значит была 20 ноября 1917 года Украинская Народная Республика или не была? Ну хорошо было что дальше? А Ленин РФСР была или не было? Была, что то Ленин пришел к власти, да? Власть Центральной Рады распространялась на 9 губерний. Я тебе спросил, я тебя спросил, ты видишь, я тебя спросил, когда образовалась Украинская Народная Республика, это раз, и когда Ленин пришел к власти, это два. Хорошо, дальше что? Ли? Да, видишь, значит, Украинская народная республика была, а Ленин еще к власти не пришел. Еще временное правительство он не сдвинул. А Украина уже была? Понял, да? Да, Представляете, в 1918 году Украинская народная республика была ликвидирована. Ну, это не имеет значения. А, кстати, я То хочу... Есть, я, подожди, не имеет по значения. подожди, я тот же самый... Не имеет значения, я понял. Я год был, год. А, а теперь самое главное, я тебя спрошу, была ли Крымская Народная Республика? Слушайте, а что, ее не было? Ха, ну давай, была или нет? Крымская Народная Республика? Ну, давайте посмотрим. Да, ну, по посмотрим, видите, вы, вы, вам повезло, вы на меня попали, вы, вы много сейчас знать будете. И что? Потому что вы не смотрите никогда, вы даже читать не хотите. Вы даже в них так, не а вы хотите... не Читаете, вы это читаете с Википедии, блядь. Ну смотри, я тебе... за один день. Я, я, я себе не с Википедии, я тебя спросил. Была ли Крымская Народная Республика? Не в РФСР, не, не в Украине. А Крым, Крым, Крымская Народная Республика. Да, была. А что с ней случилось? Крымская народная республика. Ну вот Крымская народная республика. Так. Что с ней случилось? Куда она делась? Блять, тут даже в Википедии пишут на Украине. Я то, что понял, туда. что пишут. Я спрашиваю, куда делась Крымская Народная Республика? Где делался ее руководитель? Прекратила существование, прекратила существование в январе 1918 года. Из-за чего? После поражения вооруженным столкновении со сторонниками Советов. Да, значит что? А получается, что вы и на Крымскую Народную Республику напали в 1918 году. А это так получается? Ну так вот тебе а ты, крымские ты, крымские видишь. На напали, видишь, да? твой друг. Хотя посмотри. Не крымские татары на нас напали. Слушай, дай ему по шапке. Он же все равно это да. ты, ты видишь он... Не крымские татары напали на русских, да? Да. Слушай, я да. тебе, слушай, ты сначала, когда ты приходишь, ты научись сначала выслушать. Что? Выслушать. А такую ерунду не мили. Ну, так да? А про что мы рассказываем? Слушай, дедушка, знаете, я почитаю а, своих дедушек и бабушек, но не вы несете все ряд... Того себе тебе -то друг подскажет. Не, матерись, не матерись, я тебя, не матерись. Ты ж тупой. Эй, главное, что ты не хочешь знать. А можете... Слушай, а вот я другое хочу это Слушай, а как ты думаешь? Прикольно. Вот он... Подождите, подождите, теперь всех. Окей. Он вы сейчас нам вы мне объяснил. говорите типа, посмотри э, по интернету. Вот все, что я смотрю по интернету, это Википедия. Википедия, хорошо. То, что первое выскакивает. Ага. Википедия выскакивает первое. Ага. Когда она выскакивает первое. И там чисто расписывают информацию на украинском языке. Ага. Это сразу говорит о том, что наклон идет в сторону Украины. В сторону, я понял. Слушай, а как ты думаешь? А вот Таганрог был в составе Украинской Народной Республики? И до какого года? Нет, не был никогда. никогда а все-таки, а все ты был. забей Таганрог. Никогда в жизни не а ты все-таки забей Таганрог и посмотри э, его как бы истории, Таганрог. Вот я смотрю, Крым – самопровозглашенная автономная Российская Демократическая Федеративная Республика. Это когда? Столица Бахчисарай. Когда это было? Провозглашена 13 декабря 1917 года. Так я же… Советский мы переворот, мы, 19... мы, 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 переворот мы, 1918 года. 19... Но мы с 19... вами 19... уже уточнили, а что, мы, было, что было, да, было… Слушай, мы уже только что уточнили. Чего вы орете? Заткнись. заткнись. Я тоже не Заткнись. Уйди в туман. Ты, ты, не уме... ты не умеешь общаться. Мы, мы, мы с тобой уже говорили, что была Крымская Народная Республика, и большевики, ее. Её как бы сказать, напали, ввели войска, убили президента, руководителя Крымской народной, ему 37 лет было, и захватили Крым под свое влияние. Как же они идет? напали в 1918 году на, на Украину, РФСР? На РФСР были бои в 1918 году Российской э, Российская Федерации, во главе с Лениным, тоже напала на Украину. Тогда Украина была слабая, которые бы ее захватили еще тогда. А по поводу что мужик твой тут рассказывает про Римскую империю, Ленин отказался от Римской империи, Российской империи. В эту российской империи не имеет ничего, потому что Ленин конкретно сказал, Я не, мы не признаем Российскую империю, а Украина от империи Российской не отказалась. Видишь, как ни странно. Видите, э, видите, как, какие мы тупые. Ты российскую империю не называй, потому что ты тупой. Уйди. Уйди с моих глаз. Игла. Уйди с моих глаз. Ладно, а ты поучите историю. Нет, и кстати, теперь... и, кстати, посмотрите, сколько американцы помогли. Хочешь, тебе еще дальше скажу, как американцы вас, граждан РФСР, с голоду спасали. В 1918-1922 году как строили заводы, начиная с 30 по 40 как Сколько вам ленкли задали, сколько вас выручили. Как все деревни на коленях стояли под американцами. А ты тут начинаешь тут рассказывать сказки. Ты даже посмотри, входила ли в состав Донецкая, Курская, Воронежская и в частности Кубань к Украинской народной республике. Вот так-то. А то а ты вы а а тут сказки рассказываешь. Давай. Итак, что